Привет, друзья! Сегодня у нас такая проблема. У нас есть Renault Logan с мотором 1.6. У него есть кондиционер, гидроусилитель руля. И какая проблема? Есть какой-то стук. Такого стука я никогда не слышал, поэтому послушайте, что это за стук. Как вы слышали, звук очень необычный. Я такого звука никогда не слышал. И сейчас самое время делать ставки. Если вы знаете, что это, или думаете, что знаете, что это, можете написать в комментарии, либо там, себе сказать, что это такое. Я, по крайней мере, такого звука никогда не слышал, и что это вообще, абсолютно не знаю. Вряд ли этот стук идет из самого двигателя, поэтому первым делом, чтобы узнать, что это, нужно снять ремень генератора. Сейчас мы его снимем и послушаем еще раз. Ремень у нас в руках. И мы заводим машину. Как видите, стука нет. Значит, здесь у нас получается стук идет не из двигателя, а из каких-то его дополнительных агрегатов. Это может быть насос гидроусилителя, генератор, либо компрессор кондиционера. Также это могут быть два ролика. Предлагаю попробовать покрутить вручную, и может быть на каком-то из дополнительных элементов у нас будет что-то застревать, либо уже сразу будет слышен скрип или что-то еще такое. Покрутив вручную все эти дополнительные агрегаты, они крутятся без всяких заеданий и без всяких скрипов. Сейчас за моей спиной находится та деталь, которая издавала этот шум. Самое время сделать последние ставки и сказать, что это. Барабанная дробь, и это генератор. Вот такие вот дела. Генератор может издавать такие звуки. А что же именно в нем издавало эти звуки? В общем, то, что здесь шумят подшипники слегка, это ерунда. Но здесь вот этот звук издавал вот этот шкив. Дело в том, что вот этот шкив состоит из двух частей. Как такой сэндвич, скажем так, как сайлентблок. Это железо, резинка посередине и опять железо. И поэтому у нас вот такой вот у него люфт. Видно на камеру все это? Я думаю, видно будет. И из-за этого люфта, здесь видно на генераторе, задевалась его некоторая часть. В момент, когда ремень натянут, он задевал именно за сам корпус, и поэтому был такой звук. Ну и так видно, что он крутится, и он неровный. Поэтому я очень надеюсь, что это видео поможет кому-то, и вы сможете легко посмотреть его и разобраться, что у вас, допустим, если такая же проблема, то вы уже будете знать, что надо заменить. Если что, вдруг... номер этой детали, именно для этого генератора, имейте в виду, что к вам он может не подойти. Это 110616. Если у вас подобный звук, можете написать в комментарии. Если я где-то что-то неправильно сказал или ошибся, можете тоже об этом написать в комментарии. Я на все вопросы отвечу, со всеми переговорим. Подписывайтесь на канал. Спасибо, пока.